Алло. Здорово, Ром Вендрюша. Соорудило, Бахталес. 100 лет жизни тебе и твоей семье. Это Петя и Лейла со Ставрополя. Приглашаем тебя на бракосочетание на наше, которое состоится 1 марта. Состоится оно на проспекте Кулакова. Там под навесом сядем, ковер расстелим, самовар, ну все дела, там Дыхенько приедут, все. У 120 человек будет. Так что давай, бери семью, детей, приезжайте, будем сидеть до тех пор, пока у нас печень не откажет, брат. Давай, Бахталес, 100 лет жизни. Тебе